Стоит вопрос. Добрый день. Сегодня у нас Hyundai Sonata. Приехала к ребятам на СТО. Поменяли наконечник шаровую. Звук не поменялся. Начали искать. Дергали, шатали. Значит, пришлось проехаться специалисту. Опора, сейчас покажу. Вроде бы все отлично. Шатаем, люфтов нету. Но если внимательно посмотреть, то она смещена в сторону. Соответственно, если вот так вот ее проверить, она у нас люфтит. Визуально вроде бы немного. Но звук создается именно в ней. Всем спасибо. Приятного просмотра. До свидания.